Потери российской армии в ходе месячного штурма Авдеевки достигли около 10 тысяч человек, считают в украинском генштабе. Главнокомандующий Валерий Залужный в телеграм-канале отчитался об уничтожении за это время свыше 100 танков, 250 бронемашин. Российские военные соответствующие данные не раскрывают. Давайте поговорим об этом и не только с Дмитрием Снегиревым, военно-политическим аналитиком. Дмитрий Васильевич, здравствуйте. Приветствуем. Добрый день. Дмитрий Васильевич, а что же так вцепились теперь за Авдеевку? Какое военно-политическое значение для России она имеет, что они не жалеют ни людей, ни техники на этом направлении? Давайте говорить о том, что за последнюю неделю резко обострилась ситуация на всей протяженности российско-украинского фронта. То есть не только Авдеевка. После визита российского диктатора на Дону и, соответственно, встречи с военным руководством так называемой специальной военной операции, российские оккупанты перешли в наступление по всем без исключения участкам фронта, начиная от Купянска, Лиманского, Авдеевского, Маринского, Бахмутского и так называемого Шахтерского. Основная задача российских оккупантов, которую поставил, по всей видимости, российский диктатор перед генералитетом своей армии, это захват всей территории Донецкой области. Я напомню, 30 сентября 2022 года российский диктатор подписал указ о включении так называемой квази-ДНР в состав Российской Федерации, но в рамках административных границ данной области. И если мы утверждаем, и в принципе это реальное положение вещей, что по состоянию на 11 ноября вооруженные силы Украины контролируют более 55% территории Донецкой области, то это, соответственно, военное и политическое поражение лично российского диктатора. Вот именно с этим связана та активизация и тот откровенный мясной штурм на всех без исключения участках фронта. Я еще раз подчеркну, на протяженности от Купянска и, соответственно, заканчивая Бахмутом и далее на запорожское направление. Дмитрий Васильевич, правильно ли я вас понимаю? По сути дела, в Ростове-на-Дону Путин отдал ряд политических приказов, которые сейчас будут пытаться оккупанты воплощать в жизнь. Абсолютно, исключительно политически. Ни о какой военной составляющей речь не идет. Любая бы армия мира уже остановила наступление с учетом тех грандиозных потерь, которые вы назвали. Это только Авдеевское направление, где за месяц боев уничтожено более 10. Дмитрий Васильевич, вы с нами? Связь хромает. Да, Дмитрий Васильевич, мы сейчас перенабираем вас для того, чтобы услышать все-таки ваш ответ. Напомню, что конкретно мы обсуждаем сейчас с Дмитрием Снегиревым, военно-политическим аналитиком. В частности, это те колоссальные потери, которые несет армия оккупантов под Авдеевкой. По предварительным подсчетам речь идет о порядка 10 тысячах оккупантов со знаком минус. Дмитрий Васильевич, вы вновь с нами. Начали отвечать, но, к сожалению, связь была не очень, поэтому попрошу вас повторить ваш ответ. Речь идет о колоссальных потерях оккупантов не только на Авдеевском направлении. На Авдеевском направлении за последний месяц, по оценкам украинского генштаба, оккупанты потеряли более 10 тысяч личного состава. Любая бы армия мира, имея подобный характер потерь личного состава, уже остановила бы наступление, но не российская. Аналогичная ситуация происходит и на Запорожском направлении, где наиболее боеспособные подразделения российской армии в моменте мотивации и, соответственно, боевой подготовки, а речь идет о 2 дивизиях воздушно-76, выведены, соответственно, с линии боевого соприкосновения из-за потерь личного состава, порядка 60% потери личного состава. То есть не считается с потерями не только так называемая «Шторм-З», то есть ЗК, но и мобилизованных, но и, соответственно, элитных частей российской оккупационной армии. Это еще раз подчеркивает, что характер так называемой специальной военной операции, он имеет исключительно политическое значение для российского диктатора, а не военные цели, которые ставит Генштаб.
По поводу Херсонщины. Украинские войска могли установить непрерывный контроль над позициями на левобережной части Херсонской области. Речь идет об участках в районе Антоновских мостов и дороги между оккупированными Олежками и Новой Каховкой. Пока что официальной информации от Генштаба нет, но, в принципе, как бы вы охарактеризовали то, что сейчас происходит на Херсонщине, о продвижении наших войск там? Ну, Генштаб просил сохранять информационную паузу. То, что сейчас можно говорить, это успешный характер локально-десантных операций вооруженных сил Украины и установление тотального огневого контроля над территориями, контролируемыми российскими оккупантами. Речь идет о левом береге. Соответственно, это проявляется в нанесении ударов по командно-штабным пунктам, тыловым складам СБК и, соответственно, логистике оккупационных войск. Поэтому создаются предпосылки для так называемых непопулярных решений, как называют сами россияне, либо откровенного бегства. Причем российская сторона в ходе последних боев уже непосредственно на левом берегу вынуждена была признать тот факт, что выбить подразделения вооруженных сил Украины они не могут. Более того, использование штурмовой авиации и ФАП по позициям вооруженных сил Украины продемонстрировало полную неэффективность. В то время как вооруженные силы Украины контролируют избирательный, эффективный характер боевых действий. Речь, в частности, идет об уничтожении тыловой колонны на левом берегу в районе Крынок. Причем количество потерь там несколько десятков личного состава и более 10 единиц бронетехники и, соответственно, автомобильной техники. Это серьезные потери. Это тыловая колонна, которая была разбита вооруженными силами Украины, как говорится, полностью в ноль, что привело к нежелательным для российской стороны настроениям среди личного состава. Я не периодически, а постоянно получаю информацию из российских пабликов, и настроения панические. То есть речь идет о том, что российские оккупанты, именно те, кто непосредственно на первой линии, прекрасно осознают, что фактически стали заложниками непродуманных действий высшего военного руководства. И реальных возможностей отхода у них нет. Еще и, конечно же, настроение не поднимает ситуация постоянная бавовна в Крыму. Вот уничтожение 2 десантных катеров, новейших катеров в Крыму уже подтвердили и в ГУР. Как бы вы охарактеризовали сейчас ситуацию с Черноморским флотом и вот эти вот минусование Аскольда, минусование вот этих вот Стерна, да, если мне не изменяет, да. Стерна, да, как правильно, вот этих 2 десантных катеров, как оно минусует вообще возможности оккупантов в этой вотчине? Давайте говорить не о Черноморском флоте, а об остатках Черноморского флота. Черноморский флот фактически потерял боеспособность. Об этом свидетельствует то, что остатки флота выведены в бухты Новороссийска, а подводные лодки передислоцированы в Санкт-Петербург. Это весьма показательно. Это уникальный случай в мировой истории, когда государство, которое не имеет своего флота, заставило обратиться в бегство флот страны, который по своим тактико-техническим характеристикам и составу был вторым в Черноморском бассейне. О выведении из строя последней успешной операции, речь идет об уничтожении малодесантных кораблей, фактически сводит на нет и усилия российских войск по поводу возможной логистики с тыловых районов Российской Федерации на территории оккупированного Крыма. И главное, фактически ставит точку, причем жирную точку, в возможности проведения широкомасштабных десантных операций российских войск на Черноморском побережье Украины. Речь идет о том, что вооруженными силами Украины, помимо этих 2 малодесантных кораблей, уничтожены 3 больших десантных корабля.
А учитывая их ограниченное количество в составе Черноморского флота Российской Федерации, мы можем говорить о том, что усилиями вооруженных сил Украины фактически снято с повестки дня проведение десантных операций, то есть непосредственное вторжение российских войск и удары во флангом украинских сил, сосредоточенных и в Одесской, и в Николаевской области. Это колоссальный успех вооруженных сил Украины. А в свою очередь есть информация о том, что Путин и Шойгу хотят собрать миллионную армию до 2025 года. Возможно ли это в нынешних российских реалиях? Давайте говорить о том, что общий мобилизационный резерв Российской Федерации это порядка 10-12 миллионов. Да, мясо они могут набрать, даже миллион. Но опять будет идти речь, а по поводу материально-технического оснащения не смогут? Вряд ли. Если мы фиксировали и передавали в том числе в вашем эфире информацию о том, что так называемых мобилизованных оснащают винтовками Мосина, которые были на вооружении еще царской России, и стальные шлемы образца 68, СШ-68, это год выпуска. То есть это то, что осталось на складах еще с советской армии, то это показатель. Если российские мамки записывают видео о том, что на роту максимум до 10 саперных лопаток и нет возможности окопаться, то я понимаю, речь идет не о даже материально-техническом обеспечении, а о том, что именно вот эти подразделения, их срок жизни не более 1-2 атак. Если не дают даже возможность окопаться, то это пушечное мясо. Это потенциальные 200-е, которые поедут на территорию Российской Федерации, либо в виде, лат уже, кстати, нет, либо килограмма пельменей, либо, соответственно, лосьона для бритья, либо там, ну я не помню, там косметические наборы какие-то выдавали. Ну максимально, на что может местная администрация расщедриться, это порубать дрова. То есть показуха. Вот это стоимость жизни российского солдата. Дмитрий Васильевич, спасибо вам огромное за то, что присоединяетесь к нашему эфиру. Дмитрий Снегирев, военно-политический аналитик, специально для телеканала «Фрида». Спасибо. Спасибо вам.